להקריא לפניכם את מגילת היסוד של מדינת ישראל, אשר אושרה בקריאה ראשונה. Праздник для нас, для тех, кто празднует милость и благость Господа для Его народа. Это праздник Его народа, это праздник всего мира. Почему всего мира? Потому что в нем, в этом празднике, исполняются пророческие обещания всему миру, что Он восстановит Израиль, как зеница Его ока, что это будет тот флаг, на котором будут равняться народы. Просите мира Иерусалиму, и мы от всего сердца, из Гродно, из Белоруссии, просим этого мира, провозглашаем этот мир и благословение государству Израиля. Мы хотим поздравить всех с этим потрясающим днем, с днем независимости Израиля. Happy Independence Day, Israel! Шалом! Шалом, хаверим! Украина, місто Хмельницький, община, еврейская мессианская громада, бейцим хадим радости. Ну що ж, поздравляємо з неймовірним святом, дійсно, з Днем Незалежності Ізраїля. Йом Хацмаут Ізраїль! Вітаємо! Вітаємо! Сам Господь заступається за свій народ. І ми поздравляємо Ізраїль з Днем Незалежності. Ми передаємо привіт від оркестр групи «Валдати Доміно» і від служення «Шумер Інтернешнл». Шалом із Берліна! Поздравляємо з Днем Незалежності Ізраїля! Благословения Израиля, уюта, силы и процветания Израиля. С Днем Независимости Израиля! Хаг Самеах Йом Ацмаут! Алес Гутен Сум Ун Абхенге Кайцтаг! Дорогой Израиль, мы поздравляем тебя с днем рождения! Наши поздравления от Церкви Исцеления, город Светлогорск, Белоруссия! Мы любим себя, Израиль, и мы стоим за себя, Израиль! Сегодня из нашей страны мы утверждаем, что мы благословлены еврейской жизнью, мы поднимаем свой голос за Израиль. Шалом Хаварим! Одесская мессианская община Ор ха-Машиах поздравляет вас с праздником Йом Хацмаут, Днем Независимости Израиля, друзья, с праздником Божьей верности вас. Чтобы радость от любви и жизни в дружбе была в каждом человеке. Пускай эти знаки, они напоминают нам о прошлом и дают нам возможность исправляться. Пускай их будет больше, этих дней будет больше, и вся наша жизнь изменится к лучшему. И наша церковь Ивания, город Рига, поздравляет вас с вашим праздником, с Днем Независимости, любим вас, молимся за вас, благословляем вас, благословляем Израиль, молимся во имя Иешуа, пусть будет радость с вами. Шалом, шалом, моге салуме мзияни сакартвелода, гилуса к чему Израиль, к чему Мица. Шенс дрес, парадус мудам хмерти, ихави мудам хмерти, парвало без квеш, как самиях йом ацмаут. И опустошенная земля будет возделываема, бывши пустынею в глазах всякого мимоходящего. Тогда скажут, это опустелая земля сделалась, как сад Едемский. Это книга пророка Иезекииля, 36 глава, сказал и сделал. Израиль. Хаг Самеах Йом Ацмаут. Йом рождения Израиль. С днем народження Израиль. Тебе вітає єврейська месіанська община місто Київ Маген Ізраїль. З днем народження Ізраїль. Happy birthday Israel. Йом Ацмаут. Хаг Самеах. Благословенна земля Ізраїля. Україна вітає вас. З днем народження. І ми в Черноморске, в мессианской еврейской общине Бет-Эль сильно благословляем, сильно любим и от всего сердца поздравляем наш дорогой Израиль с Днем Независимости. Хаг Самеах! Да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя.
и даст тебе шалом. Дорогие друзья, от Еврейской мессианской общины Минска Брит Хадаша Новый Завет мы поздравляем вас с Днем Независимости Израиля. Хаг Йом Хаатсмаут Самеах. Шалом, дорогие, мы, община города Арада, Пеликалуим, поток Божий, Израиль. Поздравляем всех с замечательной 73-й годовщиной независимости государства Израиль. Поздравляем вас, поздравляем народ Израиля, поздравляем Божий народ, всех любящих Господа. Мы все с вами прекрасно помним, какой ценой Израилю досталась его свобода и независимость. А также мы знаем, что Израиль – это Богом избранный и возлюбленный народ. Йом Хацмаут! С праздником, с Днем Независимости, Израиль! Шалом ликулям, шалом ми Исраэль! Я хочу поздравить всех вас с Днем Независимости Израиля. Я поздравляю вас, братья и сестры. Поздравляю вас от всего живого Израиля, конгрегации «Живой Израиль». И я хочу сказать, что это очень важный, знаменательный день для всех верующих, потому что день свидетельства верности Божьей своему народу, своим детям. Любовью вечную я возлюбил тебя, и потому простер тебе благоволение. Ам Исраэль Хай! Йом Независимости Израиля! Шалом ликулам Исраэль!